Ребята, всех приветствую. Иду на стоянку за машиной. Сегодня у нас 6 января. Перешел дорогу и иду на стоянку на мою излюбленную Леруа Мерлен. В Оренбурге нахожусь я. Вчера принял вечером машинку, отписался логисту. Вернее, даже я не то что отписывался, я ему говорю, что вечером поменяемся. Он мне сам позвонил, спросил, ну что, готов? Я говорю, ну давай на завтра. Я говорю, что вечером-то уже выезжать? Он говорит, все, добро. Потом снег идет такой. Вот. И, получается, предложил мне только один вариант. Я спрашивал про другие, но сказал, что есть один вариант только. Едем в Самару. Даже он сказал, что едем в Отрадный. Вот. Едем, получается, в Самару. Грузимся Кухмастер. Я не знаю, что они там производят, но точно знаю, что томатная паста вот у них. И да, я иду под режимом. Поедем мы в Москву. По пятерке 100 лет не ездил. Вот. Такие дела. Вон там у нас Леруа Мерлен. Стоит машина. Я сейчас с утра на маленько съездил. У нас Леруа, короче, закрывает шлагбаум и открывает в 5. Охренеть, смотрите, какой бруствер, короче. И стоит дафиг. Бля, я ему вообще не завидую. Пипец тут, короче. Просто жесть. Да. Братушка, придется ему помахать тут лопатой. Че это у нас, кто это? Кыргызстан. Нет, Узбекистан. Сейчас братуха в шоке сам будет от того, что так может быть. Да, кстати, ребята, вот касается пересменки. Многие говорят, что пересменка, тяжело в домашнем регионе. Вот. Но даже можно по моим роликам судить, насколько часто я меняюсь в Оренбурге. Вот очередной раз. Машина приехала сейчас из Екатеринбурга. Да, я подменился 25 декабря. Отметил новогодние праздники. Новый год, день рождения отметил. И все, выхожу на работу. То, что говорят, когда пересменка в домашнем регионе невозможна. Вспоминайте тот факт, что Оренбург в стороне, он не проходной город. Он не на пятерке, нигде стоит. И даже здесь мы меняемся дома. Так, ребят, дошел я до стоянки. Я говорю, был уже здесь сегодня с утра. На легковой приехал, сумки подвез. Пошел легковую домой оставил. Вот моя ласточка стоит. Сейчас быстренько пройдем вокруг. Посмотрим, все ли в порядке. Хотя я все смотрел. Автономку включил. Автономка шуршит, щелкает. Тех жидкости все проверил. Но у нас щупом не проверяется. Все автоматически. Колеса все так, везде. Ребята, все, я в машине. Че, как говорится, принимаем смену. Всякие по местам расставляю свои хернюшечки. Держатели. Тут что у нас? Непонятно. Так, навигатор, регистратор нам пока не нужен. Блять, снег сильно идет. Шапочку себе прикупил. Скания. Вот, шапка на самом деле четкая. Ну и логотип понравился, да. Так, очки. Все. Зарядники. Втыкаем. Так, что у нас тут? Карту тахографа. Может, поначалу не нарушаем РТО. Давай, слот, отдавайся.
Сейчас карту вставим. Будем двигатель запускать. Последнее все вот так. 25 декабря. Погода так, -6. Пусковая проверочка. Уровень моторного масла. Уровень в норме. Ну, пишет долить. Масла у меня нет на доливочку. Так. Зеркала чистенькие. В машине пахнет табаком. Потому что кто меня менял, Диман, но он заядлый куряга. И ну, покурил, короче, в машине, хотя я его просил. Ну да ладно. Топливо 32%. Будем где-то заезжать, заправляться. Еще не смотрел, где... Ох, бляха-муха. Пока не смотрел, где буду заправлять машину. Где-нибудь заправлю. Так, все счетчики обнулил. Бортовой компьютер обнулил. Ну все, погнали до Самары. С Богом. Короче, такая погодка у нас не самая лучшая. Снег херачит. Пустым где-то идешь, пробуксовывает машинка мало-мало. Так в целом пока. Но опять же у меня и скорость. Я 65-70 еду. Так. Погрузка у меня сегодня в обед. Трасса вроде свободная. Машин нету. Даже можно вот на дальнем ехать. На дальнем вот такой снегопад у нас. То есть на ближнем не видно. Только на стекле вот то, что разводы. И все. Да, парни. Погода лучше не становится. Вот по стеклу течет. Я прям долго-долго жду, пока оно течет, чтобы лишний раз разводы себе не оставлять на стекле. И вот то, что сейчас день, время, сколько время-то? 11:30 в Самаре. И светло, как бы на дороге светло. Дворник забивается капитально снегом прям. Ничего не видно. Гололед очень такой, очень сильный. Сейчас остановился в кармане посмотреть, стекло почистить, все. И смотрю, у меня как раз там что-то оставалось по РТО ехать несколько минут там. Думаю, давайте первый день не будем нарушать по минимуму РТО. И отстоял я 45 минут, покушал, чай попил и поехал дальше. 86 километров до места осталось. Погрузка не то что в 4, не то что в 3, в 4. Сказали, попросили приехать до 4. Вот. Так что едем. Что заканчивал я вахту свою в декабре, у меня снег шел, гололед был. Что начал вахту? Снег идет, гололед. Блять, вот надо бы правее как можно больше брать. А правее там каша. Ребята, приехал я в Самару.
Вот, погода вообще беспонтовая. Сейчас ехал, было 0, -1. И тут же прям -6. До конца маршрута 200 метров. -6. И скользко, короче. Стекло вот примерзло. Сейчас буду выходить, отряхивать все. А вот мое место назначения. Прямо Агрохолдинг Кухмастер. Отсюда грузимся на Москву. Погодка дрянь. Да, ребята, коротко о погоде. Жопа, короче, на дороге творится. И в целом -9, ветрище. Дороги, как видно, вот такая дорога нечищенная. Еще я не знаю, где-то у меня навигатор, короче, вывел из деревни. И показывает типа 9 километров до развязки в Новосемейкино. И поедем в сторону Пятерки. Выгрузка у меня 9 числа, сегодня 6. Мне 3 дня 1200 километров, короче, ехать. Вот я и походу я и буду, и, блядь, ехать 3 дня. Потому что, ну, это отвратное направление, это, короче, не дорога. И не нужно меня хейтить. Да вот ты по плохим дорогам не ездил. Ездил я и по плохим дорогам. Я знаю, когда есть хорошие, зачем мне там сравнение ставить где-то плохие дороги. Вот. Лучше, я думаю, что встать на стояночку будет. Тем более пару часов до Итиля мне ехать. Я сейчас за пару часов устану до Итиля. 120 километров. Стоянка Итиль. А тут лед под этим. Под снегом лед. Встану на стоянке, постою, возможно, почистят. Посмотрим, короче, что буду делать по ходу. Да уж, дорожка вообще бляха-муха. Походу я мокрый приеду сегодня, блядь. Ой-ой-ой, блядь. Она нечищенная, блядь. Да, уже он навигатор покажет тут. Желтая дорога, короче. Затруднения есть на дороге. Либо до Итиля, либо вот по РТО, короче, буду ехать. Сегодня еще может 3 часа 20 минут ехать. Проехал я сегодня по... Получается, что? Где-то 400 километров, наверное, сегодня я проехал. 420. За одно РТО. Отдохнул 45 минут. Вот еще 3 часа можно ехать. Дай бог бы доехать. Руль тяжелый, короче. Ну, легко. Ой, тяжело управлять машиной. Колея еще ледяная. Навигатор говорит, через 300 метров поверните направо. А где, блядь? Я ничего не вижу. Я вижу сугробы, короче. Уже сугробы. Вот левее. А, вот. Моск. Съезд. Поверните направо. Москва. Ой-ой-ой, как все запущено, ребята. Кто бы знал, кто бы знал. Честно, я бы сейчас дома хотел посидеть, а не ехать в такую погоду. Сейчас еще надо посмотреть, где заправка у нас открытая. Заправить солярочка, это у меня 20% осталось. Да, ну может тут сейчас повеселее будет на Пятерке. Маленько повеселее должна быть.
хотя бы так. Она, наверное, тоже скользкая. Вот. Хотя бы без каши ехать. Еду по дамбе. Тольяттинская ГЭС. Мне сейчас интересно будет. Ой, Тольяттинская. Жигулевская ГЭС, да. Короче, сейчас будет Жигулевский подъем. Мне вот что интересно. Как его пройдем. Подъем вроде просыпан. В начале, по крайней мере, точно просыпан. Нормально, прям видно. Но это только начало подъема. Легковушки едут до последнего в притирку, в жопу. Сейчас вот, когда будешь упираться в кого-нибудь, и он тоже пойдет на опережение. Это, конечно, может быть закон подлости просто. С лишним тонн. Но подъем нет, хорошо, прям просыпан. Нормально. Она идет, вон даже не буксует машинка. 9-ю, и я на автомате еду. Подъем, конечно, не весь. Вот она опять на 10-ю включилась. На 10-й, наверное, сейчас не затянет здесь. Переключится опять на 9-ю передачу. Но я не переживаю за это. Кстати, погода поменялась. Снег прекратился. Мороз. Минус 15. С коллегой созванивался, он из Москвы едет. До Пензы не доехал, он говорит, 20 мороза там, сухо, асфальт сухой. Я говорю, а у нас в Самаре метет.